И потом какие-то технические проблемы какие-то. Ну, это глупо. Ну, ладно, что я там писал свою жизнь. Тебе подсказывали, давай мне сказать. Зачем кому-то вкладывать деньги в мое обучение, если существуют тысячи кандидатов для рабочих данных? Конечно, дискриминация незаконна. Так называемый геноизм. Но никто не воспринимает это как всерьез. Если вы откажетесь от проверки, они возьмут отпечатки, которые вы оставите на дверной ручке, или пять фотографий, даже сплюнуть с консультом. Если возникнет сомнение, проведите охотный наркотический тест для определения вашего будущего контакта. Ты уверен, что не утонешь? Ведь все равно помогаешь. Это был мой последний совместный запрет по открытию моря. Как всегда помню, пока ты грибов на встрече горизонта, нам предстоит проверить снова нагрузить голову. Но в тот день все было иначе. Каждый раз, когда Виктор пытался меня обогнать, он видел меня публичного пока в итоге не случилось невозможно.